Бажаю здоров'я, мій позивний хауст. От, я командир гармати 23 ї бригади артилерійського дивізіону. Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо. Я родом з Мелітополя. Моє місто окупували на другий же день війни. Вот, выходы в пешком с оккупацией. На гражданке я занимался, я работал в строительной фирме. Об армии уж не думал, конечно, вообще, как о, о возможной карьере абсолютно. Ну, конечно, когда я по еще на, пошел на войну, потом уволился, и уже думал, что в армию мне не придется возвращаться. Ну, вот то, что началось полномасштабное вторгнение, и уж тут понятно, ясно, что вернулся я в свою 93-ю. Я потушкивал по был 93-й и, соответственно, туда же. И потом и вернулся, блин. Потом уже где-то через полтора года меня перевели в 23-ю. Это, это она только-только образовалась, блин, им нужны были люди. И вот так вот попал в 23-ю бригаду. 24 лютого я был дома. Я вообще-то Знал, что, что еще потушки, я знал, уже, что это, это просто так не, не будет вот это тянуться. Это рано или поздно перерастет что-то глобальное. Потому что когда ситуация не закончена, подвешенное состояние, и нет ничего хуже незаконченных дел. Это надо было понимать еще тогда. В общем, я не удивился. Буквально на следующий день. Мне там друзья позвонили, которые с окраины Мелитополя. Говорят, блин, Серега, тут целое поле танков. Блин. Я говорю, так это ж наши, наверное. Они говорят, нет. Заедете заедьте за мной. они заехали, приезжаем мы туда на телевышку. Я, конечно, прозрел. Там, блин, поле и полностью уставлено танками. Я смотрю, это 72. У нас 72 очень мало. то у нас только 64 столько не было. По всей Украине блин даже. Я просто замерз. И они стояли в Скупчино в одном месте. То есть их можно было там вообще-то накрыть нахрен. И они ничего там и не боялись, на расслабоне вот уходили. У них даже ни карулов, ничего не было. Я к ним подошел. Я видел, что это, конечно, ну на всякий... уже чтобы окончательно убедиться. Но я говорю, пацаны, вы кто? Они смеются. Говорят, они говорят не переживай, говорят, твой город уже сдали, мы здесь сквозняком пройдем. Я то взял небольшой рюкзачок, буквально самый там пакет сухарей в воду и пошел. А тогда ж все перепуганы, все дома сидят, ну никого на улицах, только те танки то рассекают, блин. И я один такой красавчик, шурую. Ну, конечно, то, что я местность знал хорошо, я вышел сразу на край, обошел Мелитополь по это самое. И по Запорожской трассе я три их блокпоста обошел. Ну как, тогда еще не было у них был, они просто танк, танки поперек дороги ставили, там тусовались. Но я их так издалека засекал и обходил посадками. Короче, выходил я двое с половиной суток. Помогли мне там хлопцы добраться до Запорожья. Оттуда я уже на, на Днепр, потом это а а в Союз 93-ю. И так еще и получилось, что меня ж, оформили в той же дивизион, с которого я уволился. Вот. И там и офицеры были те, которые, и хлопцы были. У нас там хлопцы вообще красавчики. Они на момент начала войны были кто где. Большинство то в Польшу, в Чехии. Все вернулись. Один хлопец даже из Израиля пролетел. Вот. один вообще из Бразилии, блин. Ну сразу же, блин, мы начали с Ахтырки, с области освободили Сумскую область, потом Харьковскую, потом на Изюме трошки застряли, ну а потом это что тоже на Донбассе, конечно, застряли. На Бахмуте вообще конкретно. Когда мы на Бахмут выкатились, у нас уже быка не было вообще. Причем не только 152 калибра, не было ни 152, ни 122, -го, ни 100 -го на рапиры, ни 125 на танке, вообще ничего. Только фактически ну, автоматы, ручные гранаты. Ну а потом уже попал да, в 23-ю бригаду. Я, честно говоря, думал, обычно, знаете, как бывает, когда в другую бригаду куда-то собирают, обычно отдают тех, кому ну, нахрен не нужны. Всякие там алкашня всякая, это чуть ну, чучело всякие. Ну а тут не так было. Ну, как, ну потому что я понял, там ну, именно отобрали людей, которые ну, нормальные, блин, так. Ну, так что мы сработали мгновенно, блин. Работали мы вообще по очень плотно. Ну, за сутки меньше 200 пострелов никогда не было. Это радикально. Ну, это, я вам даже больше скажу. Не то, что даже если с АТО сравнивать. Если взять вот всю войну, то на початок войны и то, что зараз, это, блин, это... И меняется все очень быстро. Ну, в первую очередь из-за то, что очень массово используются дроны. И это основная сейчас опасность и проблема, блин. Я постоянно думаю, как найти способ эффективно с этим бороться, уничтожать этих птиц, потому что они задолбали реально. Дело в том, что вот на, когда мы стоим на позициях, сбивать дроны, если нет крайней необходимости, то не надо, потому что ты начинаешь стрелять по дрону, естественно, попали в позицию. Вот. То есть, если один дрон, то их будет сразу много. Вот. Поэтому это уже, когда уже все, они полицию, позицию спалили, они знают, что ты там, блин, и они уже все, ты никуда не денешься, блин, вот. и надо их хвалить. У меня несколько экипажей было, и все мы работали очень слаженно. Каждый мой экипаж — это не просто экипаж, это друзья, побратымы настоящие, в высотном значении этого слова. Да и вообще я так сказать, к своим подлеглым, я не отношусь как к подлеглым, я отношусь как к друзьям. И они ко мне так же. То есть мне нет необходимости что-то приказывать. Я говорю, что надо, и все. Они меня понимают. 24 -е... лето 24 -го года так получилось, что моя армата загорелась. В общем, я сгорел, ну, половина кожного покрова сгорела. Ну, вот все выше пояса и, и, и та самая голова и, ну, вообще все. Вот. То, что у меня, я сейчас нормально вырежу, это, конечно, благодаря очень многим факторам, которые меня так очень так удачно тогда сложились, что, ну, вот хорошо я вообще выжил. Блин. Я бы не при, меня только самый-самый первый там оказали помощь, то я не знал, что они со мной делают, конечно, потому что я был там, в таком состоянии, что Капец просто. Вот, и меня перевезли в Киев, в киевскую больницу. Там она именно специализирована по ожогам. Вот, и как раз мне там повезло, что американская такая разработка, она еще только экспериментальная, еще так массово не использует. И вот женщина, я ей очень благодарен, прохофлевна Ей 75 год женщине. И она освоила эту вот эту новую технологию. Блин. Да, у меня только вот, когда перевезли в Киев, э, да, уже в угрозы, что я, ну, уже было известно, что я выжил, но у меня собирались обе руки ампутировать по вот. Кроме того, уши, еще и нос, в общем, красавчик я был бы капец, наверное, вылитый жених, вот, но меня уже в операционную привезли на ампутацию. И мне тоже повезло, что в тот момент вот это зашла что-то Прокофьевна. И она меня смотрела и так. Она такая маленькая женщина, худенькая, маленькая такая. Я вообще не, не мог даже предположить, что это вообще хирург. И она меня смотрела и так говорит, ничего мы отрицать не будем. Вот. И она мне спасла и руки, и лицо. Я не только в артиллерии был, я был командиром танка, и командиром миномета, и командиром пехотного отделения. Ну, просто, что когда поч на початок войны меня спросили, ну, я говорю, да, в принципе, мне все равно, где надо люди, туда и пойду. Ну, так получилось, что нужны были люди в артиллерии тогда, и я говорю, да, в артиллерии так артиллерия. Блин. Подписал контракт, потому что, ну, как-то я считал, что это мимо меня, такие события, ну, я не представлял, как я буду не участвовать в этом, потому что, ну, свой дом надо защищать. Если я не не склонен думать, что это кто-то сделает вместо меня. Потому что, если хочешь что-то сделать хорошо, надо делать самому. Да и потом это как-то нечестно. Рассчитывать на кого-то, если, если сам способен сделать. Вообще, как бы человек, любой человек, он, если сделает все, что может, этого было вполне достаточно, чтобы справиться с любой проблемой, с любой бедой даже. Підтримуйте наших бійців, подписывайтесь, ставьте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.